Ребята, привет! Мы едем на лендроверах на полуостров Акамас. Сейчас у нас остановочка. На этом полуострове заповедник. Или это полуостров-заповедник. Вот. У нас сейчас тут остановочка. И там находится Blue Water. Не Blue Water, а Blue Water. Ну, вы поняли. Вот. Короче, вот так вот. Круто! Могила лендроверов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 где-то. Ой, дед, как же ты мне сейчас завидуешь, наверное, да? Монтируй. Давайте лайк деду поставим. Ты что, 100-метровку бегал, у тебя уже одышка? Никакой. Да, конечно. Извиняюсь, тут горы. Сейчас вот будет вроде бы ровная. Не то что ровная. Ребята, паркур. Я пока мочиться не планирую. Ноги не мочите, потом будет скользить. Ну, ребята, извините, мы самые первые. Просто, ну, какие-то, сами понимаете. Пахнет как будто... Пахнет как будто знакомо, но я не понимаю, чем пахнет. Ой. Опа. Thank you. Ребят, тут ужас. О, все. Ой! Птица! Надо постараться. Ой, ну намочился. Ну ничего страшного. Не мочи ноги, потом будет скользить. Ну, случайно намочился, ничего страшного, быстро высохнет. О, собака! Так, тут. Так. Так, дальше не идем. Когда внизу есть туалет, можно переодеваться, потом отсюда после этого будет купальник. Голубая лагуна, надо переодеваться. Там открыто, подними камни чуть-чуть, чтобы даже люди не пошли. Ой. Так, что, на ту сторону перебегаем, хотите сказать?
I zapach. Ребят, сейчас покажу, как я тут стою. У меня вода. О, все, вылилось. Смотрите, как я тут стою. Я даже на не достаю. Купается там все. Да. Надо печенье не рассыпать. О, мы остановились. Скажите пару слов. Меня сейчас качает. Ты не попадаешь в кадр. Я широкий. Ой. Сейчас хорошо.
Ребята, чуть-чуть могу говорить, я просто Орео жую. Короче, вот. Тут непонятно что. Мася, а тут можно ноги помыть? Не говори, какая теплая. Какая? Як це холодно. Но для ног достаточно. А такие вот это что? А такие тоже холодно. А где мама? А где мамо? А, маму мы потеряли. Ну, не в прямом смысле. Офигеть, ребята, офигеть. Очуметь. Короче, ребят, вода ледяная, реально ледяная. Градусов так может меньше 20 стопудов. Пацаны поймут. Не верещи. Давай, окунайся. Окунайся. Отвязайся, быстро. Ноги аккуратно. Залезай тогда. Папа гадина. Просто. Папа просто невероятный гад. Пару слов о вашем муже, который меня только что окунул. Я не знаю, мне тепло и хорошо, я туда не лезу. Мы маму охланули. Смотрите, что тут еще есть. Сейчас. Ну вот, такой вот. Она ко мне идет. Уходим, ребята. Вот, тут такое дерево, с него можно прыгнуть. Вот. В принципе, мне понравилось, круто, только я не могу папу найти. А где папа? Прыгать? Да, да. А, вот и папа. Я маму обнял. Я тоже иду маму обнять. Давай, ладно, все. Давай, ладно, я прыгнуть нет. Все, не надо. Почему? Можешь свести ногу. Там авто, он тоже холодный. Все холоднее. Может быть. Все, веревку сзади перекинь. Веревку назад перекинь. Ну что? Пару слов. Я пошел еще. Ну что? Пару слов. Я пошел еще. Офигеть, очень. Короче, ребят, вот, я прыгнул. В принципе, круто.
Вот я окунулся, да, я прыгнул, и вроде бы, не так холодно, как было в первый раз. На самом деле я очень удивлен, что в момент ставки влез. У нее 36 размер, у меня 40-й, 39-й. И влез. Как? Вопросите. Но, да. Так, где там папа? Вот и папа. Короче, лестница наверх. Еще. Они будут думать, что ты забрала их сладкое. А на самом деле ты не забрала. Оп, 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 оп. Вот там вот. Там кто-то задку сделал с дерева. Ну, это прям офигенский баланс надо иметь. Короче, тут водопад вот, с которого все истекает. И вот там вот этот басик. Холодный. О, даже видно. Верхний басик. А, это где мы сейчас будем купаться? Да мы не будем тут купаться. Почему? Тут вода еще леденее. А, да? Круто. Не, ну я все-таки пойду попробую. Стой! Что? Вот оттуда надо обойти, вот там лестница. Я бы сейчас тут по прямому спустился. Корень. Корени. Много кореней. Вон там этот басик. Смотрите, как тут прикольно идет. Вот там водопад. Вот там вот. Сюда все стекает. Потом идет вот тут водопад, ущелье. Вот тут водопад. И все стекает в тот басик. Короче, неплохо. Оп. Troppo incasinato proprio. Да не, вода, по-моему, такая же. Вода, по-моему, такая же. Вот. А этот камень вот? Да. Вот. Идет ущелье, и вот туда все стекает. Ну, знаете, ребят, я уже как-то... Меня потопило вниз. Нет, ребята, я тут купаться не буду. Тут, то есть, идет вот плавненько вроде, потом оп, ступенька, потом опять оп, ступенька. Нет, тут вот басик лучше, там попрыгать можно. Короче, там круто. Поэтому я иду туда. У меня штаны сползли. Тебе понравилось? Да. Тепло? Очень, да. Или тебе 9? Не, ну на самом деле тепло. Ну, конечно. Сколько градусов вода? Градусов 30, да, наверное? Нет, 35. Да, ну, конечно. Минус 20. Ну, явно меньше 10. О, явно меньше 20. Ну, да. Ну, меня ничего не смело.